Здравствуйте! Вы на канале «Умно и разумно». Зажимать нос и рот во время чихания – очень плохая идея. Многие люди при чихании для соблюдения приличия зажимают нос пальцами, а рот прикрывают ладонью. На первый взгляд это препятствует распространению бактерий, вирусов, выделяемых с мокротой при чихании. Однако делать так все равно не стоит. Когда человек чихает, воздух выходит через носовые пазухи со скоростью 120 метров в секунду и создает давление на внутренние стенки свыше 100 миллиметров ртутного столба. Если в момент чихания зажать нос пальцами, то весь поток воздуха распределит давление по носоглотке и евстрахиевой трубе, соединяющей носоглотку со средним ухом. Из-за повышенного давления могут серьезно пострадать кровеносные сосуды, также среднее ухо и даже барабанная перепонка. Из-за создания повышенного давления в пазухах носа могут быть и иные последствия. Например, может заболеть голова. Кроме всего, все микробы, от которых организм пытается избавиться с помощью чихания, в результате сдерживания не покидают наш организм, а остаются внутри. 35-летний мужчина поступил в больницу с жалобами на острую боль при глотании и на изменения в голосе после сильного чиха, который он пытался сдержать. Пациенту сделали рентгенограмму, на которой врачи увидели чрезмерное скопление воздуха в мягких тканях шеи перед трахеей. Компьютерная томография подтвердила наличие обширной эмфиземы в шее и в грудной клетке. По результатам обследования врачи поставили диагноз – спонтанный разрыв пищевода. После мужчину госпитализировали, чтобы избежать инфекции и воспаления, и провели курс антибиотиков, во время которого он питался жидкой пищей через носовой зонд. Примерно через 7 дней скопления воздуха исчезли. Тогда пациента перевели на диету из мягкой пищи и вскоре выписали, порекомендовав ему больше не затыкать нос во время чихания. Разрыв пищевода, который также называют синдромом Бурхаве, может представлять серьезную опасность и требовать агрессивного хирургического вмешательства. Но в случае чихающего мужчины осложнений не было, и диагноз поставили довольно рано. Зажимать нос и рот во время чихания нельзя, так как это может травмировать мягкие ткани носоглотки и трахеи. Кроме того, в результате такой насильственной закупорки может возникнуть такое осложнение, как эмфизема, средостения, то есть аномальное скопление воздуха в средних отделах грудной полости, перфорация барабанной перепонки и даже разрыв аневризмы головного мозга.